Привет-привет! Сегодня мы опять в Оборн. Заехали немного погулять в парке оленей, а потом я вам покажу кое-что, что мы нашли в этой деревне. Если вам это интересно, оставайтесь со мной и начинаем! Историю этого места я вам уже рассказывала в предыдущих видео, а история оленей в аббатстве Оборн восходит к 1661 году, с записями, показывающими, что благородный олень присутствовал с 1735 года, с подробными записями о перемещениях, начиная с 1802 года. Но они сегодня не главные герои моего рассказа. Познакомимся с Веберн. Слово «Веберн» означает «извилистый» или «изогнутый ручей». Веберн впервые был зарегистрирован как деревня в 969 году. Он более известен как место расположения аббатства Веберн. Аббатство было основано цистерцианскими монахами в 1145 году, а потом, после распуска монастырей, пожертвован первому графу Бетфордскому в 1538 году. Это жилой поселок и туристическая достопримечательность. Помимо аббатства и сафари-парка, туристы посещают центр поселка, центр наследия Веберн и краеведческий музей. Ежегодно в последние выходные августа в Оберн проводится популярный деревенский фестиваль, привлекающий тысячи посетителей. Известные люди, которые живут в этом поселке, это герцог Бетфордский и его семья, и сэр Джеки Стюарт, трехкратный чемпион мира Формулы-1. Прошлись по известным нам тропкам и решили, что надо исследовать парк больше. Повернули в другую сторону и пошли по нам неведомым тропинкам. Увидели другие виды на парк, увидели старый мост, который ведет к аббатству. И тут подруга заметила того, кого мы никогда в жизни не видели. Ни она, ни я. Хотя девочки из Германии говорят, что у них такие есть. Это черная белка. Черная белка на самом деле представляет собой разновидность серой белки с дефектным геном пигмента. Если у черной белки есть две копии мутантного гена, она будет черной, как уголь. А если у нее мутантный ген и копия общего гена, она будет коричнево-черной. Черная белка сравнительно редка, адаптивна и всеядна, а также она ведет дневной образ жизни. Это млекопитающее бродит по природе как днем, так и ночью. Большая часть естественной популяции черной белки встречается по всей Канаде и США, а также в некоторых частях Европы. Она имеет максимальную длину около 45 см, тогда как размер хвоста может достигать 20 см. Вес составляет от 400 до 700 граммов. А зимой она теряет 10% массы тела. Из-за более высокого уровня гормона тестостерона в организме черная белка более агрессивна, чем средняя серая и красная белка. Темный цвет лица помогает ей лучше спрятаться от естественных хищников, таких как совы. Они предпочитают устраивать свои домики в дуплах, и это помогает им оставаться в безопасности от любых наземных хищников. Они предпочитают жить в смешанном лесу. Черная белка имеет значительно более высокую устойчивость к охлаждению, чем серая белка. Хватит с нас сегодня парка, проходим мимо пасущихся лошадок и пойдем погуляем по поселку. Еще мы хотели зайти в магазин фарфора, который мы все время проезжаем, и никогда нет времени зайти. И это здание открыто. Зайдем попозже туда. Нам всегда было интересно, что там находится. Первым делом, конечно, магазин фарфора. Он называется Woburn China Shop. Этот магазин в продаже имеет более 130 моделей китайской посуды и самый большой ассортимент посуды из фарфора в Великобритании. По крайней мере, так они сами о себе пишут на своем сайте. У них также есть шикарный ассортимент другой качественной посуды, все, что вам нужно для идеального стола. Еще есть кулинарный отдел. Здесь есть все необходимое для кухни, в том числе качественные кастрюли и сковороды, а также множество полезных кухонных гаджетов.
У них есть прекрасный отдел подарков с шикарным ассортиментом красивых вещей, которыми можно украсить дом или сделать особенный подарок. Пока вы смотрите на товар, я расскажу вам немного больше об этом поселке. Воберн трижды сжигали и перестраивали. Средневековый пожар в камине распространился из-за преобладания соломенных крыш и плотно построенных домов. Затем, во времена гражданской войны в Англии, кавалеры сожгли большую часть деревни, а в 1724 году третий пожар уничтожил большую часть города, который был перестроен и сохранился до наших дней. В XIX веке Воберн был важным перевалочным пунктом в общенациональной коучинговой сети. В городе было 27 гостиниц и первое круглосуточное почтовое отделение за пределами Лондона. Однако из-за того, что строительство железнодорожной станции был выбран Воберн Сандс, а не Воберн, важность Воберн уменьшилась. При 8-м герцоге Бетфордском в 1868 году в Воберн была построена новая приходская церковь. Под ней был оборудован склеп, который первоначально предназначался для захоронения герцогов Бетфордских и их семьи. В конце концов, герцоги продолжали использовать древний мавзолей в церкви святого Михаила, а склеп приходской церкви Святой Марии Воберн теперь используется для проведения мероприятий и встреч. Люк, через который гробы должны были быть опущены в склеп, все еще виден. Потом Воберн стал центром художников, в том числе Джона Прансдена и Дерека Гриса, которые использовали старую часовню на Дак-Лейн, ныне снесенную, в качестве своей общей студии. Село также славилось своими антикварными магазинами. А в наше время Воберн – это процветающая туристическая деревня с широким выбором пабов, ресторанов и разнообразных специализированных магазинов. Как вам магазинчик и товары? Да, цены высоковаты, но это соответствует тем маркам, которые здесь представлены. Я показала вам примерно третью часть того, что есть в магазине. Нам очень понравился магазин. Здесь можно найти эксклюзивные вещи для интерьера, которых больше нигде мы не видели. Думаю, что сюда еще мы вернемся не раз. После магазина дойдем до центра наследия Воберн. Он находится в центре деревни, в бывшей церкви Святой Марии, немного в стороне от главной улицы. Но время работы этого музея нам не подходит. С апреля по октябрь он открыт каждый день с 2 до полпятого, а в выходные и праздничные дни с 10 до 5. С октября он открыт только в выходные. Вход бесплатный. Что-то не везет мне с музеями последнее время. Ну ничего, это здание снаружи тоже прекрасно и достойно нашего внимания. Музей в главной церкви посвящен истории Воберна от самого начала, а потом до того, как он превратился в процветающий рыночный город и расцвета эпохи кауча, и до наших дней. В 1984 году музей открылся как небольшая выставка артефактов и фотографий Воберна, в основном подаренных местными жителями. У них есть большая коллекция старых фотографий и файлов о местных людях, событиях, клубах и ассоциациях, а также информация о Воберне во время 2 мировых войн. Старая церковь Святой Марии изначально была часовней, которая со временем стала приходской церковью примерно в 1635 году. А сейчас пройдемся немного по главной улице. Посмотрим на эти старые прекрасные здания, а также на украшения улицы и магазинов. Хотя нам уже захотелось чая. Очень мне понравилось, как украсили этот магазин снаружи. Я прямо как-то даже остановилась и долго его снимала. И зашли мы в первое попавшееся кафе, которое называлось «Флут». Здесь 3 этажа, постоянно открытый двор и сезонный сад. Вечерние мероприятия происходят всегда.
Просто надо зайти на их страничку и подобрать то, что вам нравится. А мероприятия в себя включают гастрономические вечера, дегустации вин и живую музыку. Народу здесь было довольно много, клиентам нравится отличный сервис и отзывчивый персонал. А мы выпили свой чай в саду и пошли дальше, к тому зданию, которое мы уже давно хотели посмотреть. Тем более, все тут рядом, в шаговой доступности. Легендарная красная английская телефонная будка. Это здесь стоит не просто так. На этом доме написано Zoo House. Как я уже говорила, мы там никогда не были, всегда проезжали мимо и только догадывались, что там внутри. У нас были версии: или музей, или антикварный магазин, или просто магазин для животных, или зоомагазин. Но тут оказалось совсем по-другому. Пройдя на второй этаж, мы увидели, что это магазин мебели и дизайна для дома. Но вещи здесь потрясающие. Я бы сказала, это не просто магазин, это клад идей. Мебель здесь производство Великобритании. Мебель сделана из состаренной массивной древесины и сочетает в себе силу старины с современным дизайном. Также здесь есть дизайнерские вещи, которые добавляют завершающий штрих каждому дому. На мой взгляд, этот магазин просто уникален. Здесь собраны красивые дизайнерские работы. Здесь уникальная посуда, мебель, освещение, подарки. Абсолютно все для того, кто захочет преобразить свой дом. Вы обратите внимание на мелочи. Какую красивую новую жизнь проживают старые чемоданы, люстры, игрушки и другие давно забытые вещи. Может быть, все-таки стоит порыться в своих закромах и дать им вторую жизнь. И посуда, вроде как простая, но со своей изюминкой. А от этих бокалов для шампанского мне было не отойти. Посмотрите, в каждом бокале профиль человека. Одни были с золотым контуром, другие с серебряным. А это настольная лампа. Прелесть просто. А это выглядит просто красиво обработанный кусочек дерева. А нет, это часы. Не вычурно и элегантно. Подойдет абсолютно к любому интерьеру. Комнат здесь много, разных интересных штучек очень много. Мы с подругой ходили и были в восторге. Кое-что себе и присмотрели. В следующий раз сюда едем уже за покупками. На этом я вас оставляю. Смотрите. Может быть, вам что-нибудь и пригодится. На этом все. Хорошего дня. Скоро увидимся. Пока-пока. А конфеткой у нас сегодня будет телефонная будка. Она здесь стоит не просто так, потому что это библиотека, простая уличная библиотека. Любой может подойти, открыть, взять книгу, прочитать и принести обратно. А кто хочет поделиться своими книгами, всегда, пожалуйста, приносите и оставляйте.